В день осенний, когда у порога задышали уже холода, школа празднует День педагога, праздник мудрости, знаний, труда. День учителя, слушайтесь сердцем. В эти звуки, что дороги нам, всем, что связано с юностью, детством, мы обязаны учителям. Горечь первой досадной ошибки, сладость первых нелегких побед. Позже все отразится в улыбке, излучающей мудрость и свет. Вы душою всегда молодые, труд и радости с нами деля, наши строгие, наши родные, терпеливые учителя. Сил вы нам отдаете немало, и любви, несмотря ни на что. Как вы верите в нас, и, пожалуй, верить так не умеет никто. Ни вчера, ни сегодня, ни завтра без учителя нет космонавта, инженера, поэта, врача. Жизнь велит вам учиться, нам учиться. Опыт ваш – это мудрость и клад. Все, что взяли от вас, пригодится, и весомее станет 100 крат. Свету, чуткости, правде учите наши души и наши умы. Все, что в жизни вы нам зададите, постараемся выполнить мы. Наставникам стихи и песни, сверкание вдохновенных строк, мудрейший изо всех профессий, величию звания педагог. Нет в мире должности прекрасней, труда отважней и милей. Сияет синь, сегодня праздник прекрасных всех учителей.